Всем привет! Сейчас я покажу, как пользоваться плагином для браузера. Заходим на вкладку «Плагин для браузера». Качаем, например, плагин для Chrome. Сохраняем его в какую-то папку. И открываем. Вот этот файлик. В браузере заходим на страничку с расширениями. И перетаскиваем файл на браузер. Чпуник. Вот он спрашивает, можно ли предоставить доступ к сайтам Elcoin.biz. Все можно, устанавливаем. Все, порядок. Появился значок Элевруса, тыкая по которому можно включать и выключать расширение. Вот, сейчас надо, чтобы было включено. Все, теперь установить получилось. Смотрим, как он работает. Заходим на какой-нибудь обменник с балансом. Ну вот, например, прогресс. Да, вот тут баланс 370 рублей, курс Элькоина 75. Плагин, видим, уже работает автоматически. Он подсчитал, что максимум с этого обменника можно снять 4 Элькоина на 300 рублей. Так, теперь что еще умеет этот плагин? Он умеет сохранять все формы, все данные форм. Например, вбиваем, что нам нужно элькоины с этого адреса обменять на рубли. Адрес получателя вбиваем номер карты, почта, e-mail, xxx, там любой e-mail, и в дополнительной информации там Ярослав Сбербанк. И вот тут смотрите, какая интересная кнопка появилась. Когда мы все правильно заполнили, жмем сохранить. Увидели надпись сохранено. Все, данные сохранились. Теперь смотрите, какая интересная вещь. Уходим с обменника и заходим на любой другой. Вот, например, Profit Plus. Хороший обменник, кстати, мне несколько раз удавалось с него обналичить. Заходим и смотрим. Все наши данные уже забиты. Уже подсчитана сумма, сколько можно отсюда снять. Уже забит номер карты, все забито. Все, что нам надо, это поставить «Я не робот» и нажать «Далее». Все. То есть без этого плагина невозможно успеть снять какую-то сумму за какие-то секунды. Придется все это заполнять, копировать, вставлять. Это очень долго. Ну вот еще раз проверяем. На любой другой обменник заходим. Вот, например, Forbes. Щелкнули. Все, то есть все уже подсчитано. Жмем «Я не робот» и далее.